Субтитры сделал DimaTorzok они а ваши предупреждения, я вам гарантирую. Если они сейчас ничего не видели, то я думаю, в то время они только видели людей, деньги и власть. Да, тем более, видят, что майданцы готовят за Кахмед, что у Гаишенко по хронической что, к примеру, он делал в Янковиче. нужно с каждым каналом договариваться, на каких крупностях он